Я прочту вам стихотворение Сергея Острового «Легенда о матери, которая ждала сына». Мать потеряла сына на войне, в снегу замерз или сгорел в огне. Она об этом так и не узнала. Ждала, ждала, а он не приходил. Где холмик тот среди других могил? Где та дорога, что последней стала? И мать ждала, она дала за рог. Придет ли, переступит ли порог? Сын не вернулся, мать от слез ослепла. Сидит, людские слушает шаги. Не скрипнут ли за дверью сапоги? А ветер нес под свету горстку пепла. Однажды утром, в предрассветный час, коснулся пепел материнских глаз, и снова мать, как прежде, стала зрячей. Пойдем, я сердце сына покажу. И мать пошла к могиле, к рубежу, как ей ступать по той земле горячей. Идет, идет, уже прошло 5 лет, а мать идет, сынов не ищет след. Проходит год за годом, дни за днями, а мать идет, хотя бы на край земли. И вдруг она увидела вдали огромный город, залитый огнями. Стоял вокруг него могучий свет. Смотри, вот сердце сына твоего. Оно пылает, яркое, живое. А мать глядит, на город смотрит мать и что-то шепчет, шепчет. Не понять, свое должно быть, бабье, вековое. Вот как судьбу ей вышло повстречать. Забиться бы, заплакать, закричать. Она еще как надо не простилась. Стоит, глядит на город, что вдали. Взяла на память горсточку земли и низко-низко сыну поклонилась.